Спеціальний гість студії новини сьогодення – народний депутат України Олексій Журавко. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, який останнім часом вам вдалося вирішити питання для Херсонщини. Здравствуйте, дорогі телезрители. Много вопросов решил за этот год. Это и решение вопроса поступления с центрального бюджета денег на Херсонскую область. Это и помощи, это будем говорить и открытие стоматологии, это решение вопросов с ремонтами лифтов, обеспечение и качество коммунальных услуг, это ремонты труб, замены батареи, крыш и много-много можно перечислять. Законопроектов много прошло у меня в 2011 году, это касается инвалидов, для того, чтобы сегодня не брали деньги и за стоянку, и вне очередь пропускали инвалидов. Поэтому я считаю, что не хочу сказать, что полностью все так было красиво и легко. Вот был тяжелый, мы стараемся и делаем. Много вопросов есть. За этот год 1800 обращений было, где-то так в среднем говорю, где-то процентов 60 от этого количества я помог. Допустим, скорые помощи, те, которые мы обещали на два села, плюс на Цюрюпинский район, которые необходимы, я за них боролся очень долго. Благодаря общим усилиям они у нас получились. Цюрюпинский район, направление Крыма, направление Голой пристани, направление Скадовска. Аварийность очень высокая. У нас в этом районе очень большой куст. Ну, давайте возьмем так, это все-таки где-то 75 тысяч жителей. Представьте себе, это район, который 20 лет не имел мобиля Это, будем говорить, в один или во второй приезд, или как бы назвать, но ну, это одна или две жизни спасены. Это уже большой плюс. Если говорить в общей сложности, в бюджетном процессе я присутствую постоянно. Если говорить это по Херсон автотрансу, электротрансу, это 19 миллионов. Если говорить там, допустим, по Цирюпинску, это 9,8 миллиона. Если это говорить по лифтам, то это 1,8 миллиона. Если говорить это в это 11 миллионов. Если говорить это скорой помощи, это 1,8. Я знал, куда я иду. И я хочу делать добро. Вот и делаю. Насколько у меня сил. А дальше люди оценят и скажут, вот, в состоянии ли этот человек дальше исполнять долг, в первую очередь. Это перед государством, перед людьми. Вот я считаю, это, наверное, правильно будет. Специальный гид студии «Новини сегодня» был народный депутат Украины Алексей Журавко. Спасибо большое.